мире есть несколько поражающих воображение природных объектов, ставших символом дружбы и взаимопонимания между двумя или сразу несколькими государствами. Салям алейкум, азиз достлар. Мы с вами на границе Бразилии, Аргентины и Парагвая. Водопады Игуасу, третий в мире по величине. Здесь практически смывается понятие государственных границ, а желающим их пересечь достаточно просто воспользоваться наземным общественным транспортом. Одним из таких мест являются водопады Игуасу, что расположены в долине реки Парана. Удобно раскинувшийся на границе Аргентины, Бразилии и Парагвая, каскад водопадов Игуасу является одним из 7 природных чудес света и по своим масштабам занимает 7-е место в мире. 70% территории водопадов принадлежат Аргентине, остальные 30% – Бразилии. Добраться сюда можно либо через столицу Аргентины, либо через бразильские города Рио-де-Жанейро и Сан-Паулу. Мой путь лежал из аргентинского Буэнос-Айреса. Перелет на самолете местной авиакомпании занимает не больше 1,5 часов. И на посадке всех пассажиров ждет захватывающий вид из иллюминатора на яркие южноамериканские джунгли. Пассажиров встречает миниатюрный терминал аэропорта и ждет путь через узкую дорогу по густому тропическому лесу до гостиницы. И вот, расположившись в местной гостинице, наступило время отправиться в легендарный национальный парк Игуасу. Полчаса дороги на местном такси, и мы на месте. Купив билет в кассе парка, мы готовы открыть для себя столь загадочный и столь захватывающий водопад. От входа в парк до самих каскадов туристов доставляют на специальном миниатюрном экологическом поезде. Это тоже своего рода развлечение. По пути он делает несколько остановок на станциях верхнего и нижнего круговых маршрутов, а затем едет к станции Глотка Дьявола, где расположен самый высокий каскад. Игуасу является очень удобным местом для посещения и осмотра. Вся территория разделена между 2 национальными парками в Аргентине и в Бразилии, где над водой проложены более 2 километров мостиков со смотровыми площадками. Первая наша остановка – Глотка Дьявола. Уже на подходе к кромке водопада слышен шум падающей воды. А чем ближе подходишь к смотровой площадке, тем больше брызг и радостных криков вокруг. Глотка Дьявола – это самый высокий и самый знаменитый водопад комплекса Игуасу. Он имеет очертания полумесяца, шириной 150 метров и длиной 700 метров. Падая с вертикального утеса 82 метра высотой, потоки воды создают огромное облако из брызг и красивейшие радуги, а шум воды слышен на несколько километров вглубь джунглей. Со смотровой площадки буквально на расстоянии вытянутой руки уже виден берег Бразилии. Насладившись красотами первого каскада водопадов, направляемся к верхнему круговому маршруту. По дороге мы встретили несколько очаровательных представителей местной фауны. Здесь повсюду водятся носухи. Это млекопитающее является представителем семейства енотовых, распространенных на обоих американских континентах. Здесь они чувствуют себя как дома и часто попрошайничают. Далее нас ждет увлекательное путешествие по узеньким тропкам и живописным смотровым мостикам, длина которых здесь составляет около 3 километров. По дороге мы встречаем несколько красивых потоков, маленьких водопадов и каскадов. Следующей большой остановкой становится водопад Сан-Мартин, второй по величине после Глотки Дьявола. Лучше всего он виден с одноименного островка или с борта скоростного катера, который подплывает к нему с нижнего кругового маршрута.
Здесь нам открывается просто сногсшибательный вид на каскад сразу из нескольких водопадов, составляющий комплекс Сан-Мартин. Особый шарм этому каскаду придает яркая радуга, образующаяся за счет огромной взвеси из капель, которые поднимаются из-за силы падения воды. Узенькие тропы то и дело переходят в широкие смотровые террасы, где в принципе невозможно остаться сухим. Но тем не менее все эти брызги вызывают дикий и бурный восторг. Здесь люди всех возрастов становятся немного детьми. Вот оно счастье! Видеть такие места! Турист едва ли сможет посчитать количество каскадов, которые здесь расположены повсюду. Самые большие и живописные каскады имеют свои поэтичные названия. Адам и Ева, Рамирес, Две сестры, Три мушкетера, Сальто Флориано и другие. Красоту водопадов Игуасу по достоинству оценили и кинематографисты. Здесь снимали один из фильмов об Индиане Джонсе и картину Вонга Кар-вая «Счастливы вместе». В 1986 году ЮНЕСКО внесла Игуасу в список своего всемирного наследия. Кроме того, в 2011 году по результатам всемирного конкурса водопады Игуасу были признаны одним из новых 7 чудес света, заняв 5-ю позицию в категории озера, реки и водопады. Поездка на водопады Игуасу доказала, что есть путешествия, которые длятся всего день, но оставляют неизгладимые впечатления и приятные воспоминания на целую жизнь. Мир не ограничивается одними лишь пляжами и крупными историческими городами. Мы часть природы, и она сама создала для нас объекты, которые можно считать достопримечательностями той или иной страны. Это делает нас ближе к пониманию важности охраны окружающей нас среды и расширяет наш кругозор и знания о планете, на которой мы с вами живем. Ведь это наш с вами общий дом, и его нужно беречь.